Всем привет! И сегодня я снимаю видео про вот такие типа шарики орбиз и цветочек. Я буду его разводить эти стаканчики выращивать. Они растут в воде. Сейчас я пойду наберу воды, потому что тут нету. Это то, что растет в воде. Да, я уже набрала вот. Да, это такой прикольный цветок, какой растут. Где эти шарики растут в воде. Я хочу с вами показать и когда-то. Я сниму видео, когда оно будет хотя бы чуть-чуть больше. Вот, запоминайте, какие они масенькие. И до встречи новой серии. И потом я скажу вам, да? Ну, короче, знаете, у меня будет новая серия. подпишитесь на мой канал и следите за моим видео. Там будет вам переходить и... Вот они, Берем, открываем, я еще пробовала, какой цветочек, он очень мягкий, видите, как красиво, блин, уже не видно, ой, конечно, сверху это намного красивее смотрится. берем там еще есть пару этих подписчиков вот мы вот просто достаем все вот кстати вот такой цветочек это все мы заправляем так, ладно, вот. вот так она потом. У меня такая прическа не супер. Ну ладно. Вот это очень красивый питочек. Мы будем ждать до встречи на видео, когда это все хоть на немножко. Кстати, вы, вы запомните его полного размера. Она такая маленькая. Она что выросла. Будем ждать. Лагераю. Всем пока! Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, всем пока! И следите за моим видео, чтобы увидеть, как оно выросло. Очень интересно, кстати. Пока!